Всем бажаем доброго, гарного дня. Ось у нас сегодня такая работа. Приехали на город. Нам выкидали картофель трактором. Будем собирать. Вот это такая у нас в этом году картошечка. Конечно, не очень добрая. Но в этом году она всех такая. Трактористики нам выкидал. Казал, что у нас еще не самая гирша. Что у людей еще есть. Есть с этим у нас. Так что уже и кае. ну такая, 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 да и большая. Я такая, да так более-менее теплая уже. Ну поменять. а Требу поменять? А Требу поменять? поменять. Ну да. Собрали уже половину участка. Ой. Шесть мешков уже накопала. <laughs> Пол участка шесть мешков. Такие. Ой, на коленях ползаю. Ой, вот так стоят ноги, болят. Раньше собирала стоя, а то уже два года ползаю на коленях. Так, я тоже так, я все время на коленях. Вот уже собрали картошечка уже в мешках. Все сколько собрали, все вчера. 13 мешков. 13, да? Mm. Еще вчера два, да? Як... Ну, получается, что в грядках. В грядках там считай. Что там. Ну, в общем, сейчас пойдем и все. Пойдем покупаемся. Хорошо, что речка рядом. Так, ну так картошка наша уже почти дома. Теперь завести ее надо. Сарайчик перебрать и в погреб сложить. И мы практически к зиме будем готовы. Вот такой вот. Ну это половина урожая. Уже мы на грядках. Там было чуть больше, там поливали. А это мы вообще не поливали. Ну, я думаю. Справились мы с картошкой уже выкопали. Уже он пришли покупаться. Он Саша уже купается. Хорошо, что речка рядом, да хоть пылюку позмываем с собой, чтобы до дома грязными не ехать. Ой, водичка хорошая такая. Глубину меряю. А ну давай меряй глубину. Ох и глубина. Вода спала. Бачишь, речку можно перейти уже. Как красота. Ой, после огорода и в речку. Ой, не ничего лучшего. Ой, как добрый. Хоть пилюку всю измыем. Ой. Ой, поначалу была холодного, да? Сейчас такая хорошая уже. Привыкаешь. Ой. Привыкаешь. Ой, как Ой. Ой. Ой, хорошо уже. трохи. А пескари плавают а уже. Пескарики плавают, а пескарики только в чистой воде, да, Саша? Да, только в чистейшей. А, угу. Слава Богу, Господи, чтобы как такая чистая была, чтобы так не загрязнили, как это. А раньше ж Своей пескарей в детстве в... было... Видишь, там рыбы погибло. Ой, я не могла видеть. это ж... Бедненькая. У нас у вот, следа чистая речка была, всегда.

Так добре повыкупывалась. Такая водичка хорошая. Такая летом была уже сильно теплая. А сейчас такая хорошая, освежающая. И мы когда собирали картошку, так потом Уже последний ряд ели, ползли. А все покупались, и вся у пропала. Це вода, наверное, забирає в тому, да, Саша? Обязательно. Ага. І так хорошо стало. Обов'язково. І ще б пішли правда? да, еще. Нема вже. Чого Два, <с> два города пса? Все меня. собрали. Так. Уже все собрали. Хорошо. Попрацювали, выкупались. Красота. Хорошо, что речка рядом. Вот пошли себе пилюку всю измыли, переделись в поедем теперь до дома. Ну, дома сейчас, конечно, в душе помыемся. Ну, головне, що пилюку, що змилений будемо везти додому. Хорошо. Що ще треба, правда? Да, миру. Да, аби війни тільки не було. А все добре. Працюй, попрацював, відпочинь. І красота. Ну, ще треба картошку перевезти. Зараз син приїде з прицепом. Загрузимо і повеземо. А может еще погуляем, Саша, нет? Ну отдохнем, отдышим еще 5 минут. Да нет, уже не будем, уже переделались, уже все. Уже все. На сегодня, может завтра еще приедем погуляем. По водичка хорошая. Я думала, будет холодно, нет, такая самая хорошая.